В поселке Краснооктябрьском и в одном из дворов при помощи топливной крыши от дома устроил себе землянку некий Василий. Пойдемте. Это? Не знаю я, что с ним. Сначала людей узнавала, сейчас уже Вообще никого не узнает, да? не узнает. Вот это, не знаю, ходит в магазин, пенсию он, ему выхлопотали. А сколько ему лет? Я не могу сказать. Примерно. Ну, то есть Но- на пенсии, да? Ну, он на пенсии, да. Это. Он уже, по-моему, ему 60. Раз братишку 50 с лишним умер. Так это, ему вот постоянную пенсию сделали уж. Ему 60, наверное, с чем. Вот такой. Понятно. Вот. Он. Все Ну, ладно. говорят, этой бане живет, так. Вон там спросите. Спасибо, там, да, туда Хорошо. поедем. это каменный дом, что так там живут. Вы куда приехали? Ай, фотка. До пенсии не хватает на золотую, а еще А так что вообще чем питается? покупают. Что в магазине, я не знаю, что. Только я вот вижу. Ну, то есть, что в Хлеб. магазине только, да, так ты Да, ничего да, не вырастет даже ничего здесь. не вырастет. Ладно, сейчас хоть пенсию получают, а то вот вообще ничего. Все по помойкам, по свалкам.